Ми вже вигляді. Може, цього хліба купимо? Чекай печаль. Наживали. Скоро у нас все буде, так що ми швиденько. Так, щоб Нас височила на консуль є. Але хочеться такого хліба. Ще парочку, да, щоб вам на, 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 на. так, щоб нам вистачило. Так. Так, є.

Здесь злотяйна. Так, так, так. И я є, є шоколадна. Шоколада? не знаю. Наша любима Філадельфія. Шукаємо шоколадну. Але я не бачу Макс. Ви тоді її теж не бачили. А потім найшли. Так. Ой, мама, провера. Твоя. Ну, Моя ну, мама. Смотрите, она еще рядышком. Будем ждать, когда, когда будет скидка, правильно? Да. Будем ждать скидки, правильно? Вам Будем ждать скидки, да, чтобы накупить ее? У нас еще пока не все. У меня же чек на 3,50. Отлично. Сейчас на вот этот чек я куплю себе одежки. Отлично. Кстати, я на удочек могу взять себе эти фисташки, прикинь. Я, понятное дело, хочу какие-то другие взять себе. Посмотрим. Что я хотела, хотела узнать, что это за специя. Оце... Нет, давай еще раз, не стыдишься на этой. Добро, да. давай. Как печь? Ну не хочешь пеки? Ну, да, дякую. У да? нас его полно. Так, моя улюбленная водичка. Я такую вот тоже люблю. Ой, Макс, это какая-то новая. Давай попробуем все еще. Это яблочная, а это, смотрите, какая-то новая. С киви, нова. да? С киви. Давай попробуем. Вот она. Мне кажется, вот судя по цвету, все. она не такая насыщенная. Ну все, давай мы возьмем. Давай. давай возьмем. Цена у меня 1 евро стоит, но это без, без пляшки, да, чтобы потом будем сдавать. Попробуем, возьмем вот так. Нам достаточно? Вот так? таких двери две, да? да? Да, да, Давай еще, пожалуйста. Я. еще колу хочешь? Так. Должны... А <реклама> на автобусе ты на велосипеде. Колу, я... Ну, я на трофу, а ну да. Я для этого проездной бесплатный. есть бесплатный. Кола. Кола. Отлично. Нас, Кстати, по скидке 1 э -э евро 11 центов. Берем сразу две тогда или три месяца. Почекай, ей бильша. Выгоднейшие, немає больше? Нет, на жаль. Тут в основном продаются этот литр 250. Не, дякую. Дякую. Давай. Да, бери, берем две, пока они еще более-менее по нормальной цене по пойду. Да, донесу. Так, я сейчас орешки пойду посмотрю, хорошо? Вот такие у нас тут орешки всякие. Вот это мои любимые, на самом деле. 2,49 фисташки, еще за 3,89, но они дорогие, реально, то есть фисташки. Я бы, наверное, себе так, взял, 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 взял бы... А, миндаль, да, это как ты хочешь, ты хочешь, бери, я, я лично не буду, я, наверное, другие какие-то себе возьму. Так, ну я, наверное... Кстати, вот эти сейчас по скидке, вау, за евро 79, за евро 79 возьму, это по скидке сейчас очень хорошие. Так, и Лидл Плюс, главное, не забыть, Лидл Плюс обязательно, qr показывать. Давай, улыбайся и идем кассы. А вот тут пресса. Оце тут колись бачила ваший великий журнал з Путіним. Я його взяла, перегорнула, не витримала, підійшла і мордю вниз перегорнула. А за мною слідом подойшла німка і демонстративно його назад повернула. Отак. Але я не витримала. Ой, Макс, снікерси, берем Снікерси. Так, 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 швиденько. По скітки йде. Так, берем, йди там і возьми ті. Швиденько. Іди снікерси, бери Давай.